Господа, сперва обратитесь, а потом уже будем дальше продолжать работу. Ну а мы переходим, возвращаемся к линейке продуктов Windows Live. И, собственно, что же это такое? По ходу пока я выступал, после этого э, выступали представители от различных организаций некоммерческих. Я слушал идеи того, как бесплатно реализуются какие-то проекты. Допустим, веб-сайты, общение, коммуникация, хранение документов. В принципе, в мире множество альтернатив, которые предлагаются. Но Microsoft предлагает свою альтернативу, которая называется Windows Live. Windows Live, которая позволяет вам... Пользоваться службами, бесплатными службами э, в онлайн-режиме с сайта Microsoft. Плюс есть ряд продуктов, программных продуктов, которые позволят вам работать и э, оффлайново, выполнять какие-то действия. Давайте посмотрим на это все. Что же это такое? Э, собственно, Windows Live. Windows Live можно подразумевать так. Во-первых, это набор неких приложений неких приложений, таких как работа с почтой, работа с фотографиями. Пожалуйста, я слышал, не помню кто, говорил, занимаются фотообработкой, фотографией и так далее. Пожалуйста, вы можете использовать, есть программы несложные для редактирования, для публикации фотографий, для обработки, для создания эффектов и так далее. Оно уже все входит, это бесплатно. Movie Maker — это создание своих фильмов. Я одной знакомой сделал ей необходима была презентация своя и видео, пожалуйста попробовал сгенерировал. Messenger программа для общения между людьми. Если вы любитель писать статьи, вести свой блог, в этом случае это writer. Ну. Есть два продукта, о которых я сегодня не буду говорить: family safety. То есть я вот на этом слайде скажу чуть-чуть подробнее, а дальше показывать его не буду. Идея в чем заключается? Вы бесплатно ставите этот компонент. Для себя, для ребенка, для всей семьи вы можете создать учетные записи. Это абсолютно бесплатная процедура. После чего вы можете сказать, вот ребенок, вот он у меня на компьютере будет загружаться из-под такой-то учетной записи. Он будет работать вот под таким-то идентификатором. И он в интернет не выйдет, пока не ведет свое имя пользователя пароль. После того, как он ввел имя пользователя пароль, либо он скажет «сохранить этот пароль», я могу как родитель контролировать, Куда он будет, что ему можно смотреть, что ему нельзя смотреть, оно будет разрешать блокировать по типу файлов, какой контент ему разрешается просматривать, в том числе и какие сайты ему разрешено посещать, какие запрещено. То есть не секрет, сейчас для детей в интернете очень много чего, чего не следовало бы, чтобы они лазили. То есть испортиться. Далее. Позволяет family safety мне как родителю заходить на свой веб-сайт на службе онлайн Microsoft а и смотреть статистику, что посещал мой ребенок, куда он ходил, с кем общался. То есть, пожалуйста, я для своего хорошего друга этот компонент поставил. Человек абсолютно отойти. Далекий человек, единственное, что ему поставил, сказал, создай учетные записи. И в принципе он доволен, потому что есть некие сайты, допустим, что ребенок все-таки проходит, они не классифицируются по, по, по какой-то причине. Но он, по крайней мере, видит, куда ребенок ходит, он видит, чем дышит. Причем я ему говорю, ты сильно не терроризируй, а просто контролируй. Просто контролируй ты будешь видеть в каком направлении идет развитие. Ну и Toolbar. Toolbar ⁇ некое расширение для вашего интернет эксплорера который позволит все вот эти инструменты как бы запускать э, из э, строки по работе. Итак, <coughs> пойдем же теперь к самой службе Live. Служба Live. Я чуть-чуть два слова об истории ее расскажу. История возникала, я помню, когда э, был создана еще служба Hotmail. То есть это было обычно, Введите ваш email, введите ваш пароль. После этого Hotmail, просто почтовая служба онлайновая, которая позволяла вам хранить вашу почту на сервере, ну free, web, будем так говорить, free mail, начала расширяться появилось такое понятие Life, Life ID, где мы говорим, Life ID – это мой идентификатор. Мой идентификатор, который идентифицирует меня по моему имейлу. То есть, это имейл может быть созданный на сайте Live э, Life в виде hotmail, либо live.com, пожалуйста, кто видел мои визитки, у меня live.com. Мой идентификатор. Далее что? Э -э, либо если у вас уже имеется email корпоративный, не беда, вы можете под него создать этот идентификатор и под него уходить. То есть у вас в дальнейшем будет так называемый, я в первой лекции говорил, single sign on, единый вход должен быть. Один раз набрали имя пользователя, один раз набрали пароль и все, пожалуйста, оно все работает. После чего, когда я вошел, я получаю доступ к своим службам. Это я еще раз. Messenger. Работа с сообщениями. Spaces. Пожалуйста, это работа, это ведение моего блога. Это мой блог. Hotmail – это почтовая служба, которую вы можете сразу же пользоваться, у вас будет свой email, я покажу, какие нюансы мы можем делать, как мы можем объединять различные почтовые службы, мы можем правила создавать, я это в дальнейшем покажу. Далее, это мощнейший поисковик, который будет э, поиск осуществлять вам по сайтам в интернете, по вашей информации, по вашей почте, предположим, поиск, поисковая система. Далее, мой лайф ⁇ загрузочная страница, которая...